Христос воскресе, братья и сестры, мир вам и Божие благословение. Шестая песнь пасхального канона. Снишел еси в преисподняя земли, и сокрушил еси верии вечные, содержащие связанные Христе, и тридневен яко от кита иона, воскрес еси от гроба. Христос воскресе из мертвых. Сохранив цело знамение Христе, воскресл еси от гроба, ключи девы невредивы в Рождестве Твоем, и отверзл еси нам райские двери. Христос воскресе из мертвых, спасе мой, живое же и нежертвенное заколение, яко Бог сам себе волею привед Отцу, со воскресил еси всеродного Адама, воскрес от гроба. А послушать сегодня я предлагаю эту же песню в нашем хоровом исполнении, записанную в Большом зале Московской консерватории в 1992 году. Канон Пасхи, песнь шестая. Стихотворные переложения на тропаре пасхального канона шестой песни, сохранив целознамение Христе. Как в день рождения своего соблюл ты девство благодатный, так и на гробе ничего не тронув вышел необъятный. Печати целы, ты воскрес, воскрес, утешил ревность веры, и в светлой области небес раскрыл ты райские нам двери. До завтра, дорогие братья и сестры. Христос воскресе!